Всем привет! Вы на канале Ирина Лав. Сегодня мы с моей сестрой Машей, скажи привет. Привет. Будем вызывать египетского кота. Как это делать? Берем листочек чистый белый, А4, фломастер, именно черный нужен фломастер. Это же египетский кот, и он живет в Египте. И надо нарисовать что? Пирамиду. Вот, рисуем так, сейчас покажу. Сейчас нарисуем, покажу. Вот. Вот, сейчас покажу. Какую пирамиду надо. И теперь вот тут в верхушке надо нарисовать кота. И раскрасивать его в черный цвет. Обязательно в черный цвет. Сейчас я нарисую, вам покажу. Вот. Вот так получилось. И надо его раскрасить в черный цвет. Раскрашиваем в черный цвет. Вот, лицо тоже надо раскрасить. А потом, чтобы видно было глазки и ротик, надо нарисовать другим цветом. Глазки и ротик. Вот мы нарисовали, почему-то на камере не видно. С этой стороны видно. Там речка. Вот. Теперь переворачиваем лист. Вот так он был. Переворачиваем листочек и пишем свои желания. Первое. Где черный карандаш? Желание тоже черным карандашом писать надо. Вот, фломастером. Первое, можно сколько хочешь. Первое желание. Я хочу iPhone себе 6. Или 6s. Можно английскими буквами, можно русскими. Второе желание. Я хочу очки виртуальной реальности. Надо загадывать желания те, которые у вас нету вещей. Но те же желания, чего у вас нету, да, Маш? Вот очки виртуальной реальности. Я 4 желания загадаю. Третье желание. Я не знаю, что хочу. Ролики привлекать мне есть у тебя. Громче, можешь говорить, если что, ты вот так. Давайте какую-нибудь собаку, например, настоящую. А я котенка. Потом загадаем тебе. Если получится, мы еще раз загадаем для Маши. То, что она хочет. И четвертое желание. Можно, сколько я уже говорила. Четвертое желание. Давайте, например, потом, если получится тебе. Ну, я не верю, потому что это фейк. Ну, не знаю, фейк, мне кажется. Четвертое желание. Давайте загадаем попугая. Потом, если получится, тебе. Вот столько 4 желания. Теперь надо оставить тут кота. И 3 раза взяться за руки. Давай, Маша. За руки беремся. И 3 раза надо сказать: египетский кот, приди, и мои желания исполни. Вместе говорим: египетский кот, приди, и мои
мое желание исполни. Египетский кот, приди, и мое желание исполни. Египетский кот, приди, и мое желание исполни. Теперь мы на 20 минут уходим с этой комнаты. Выключит у нас выключен свет. У нас свет выключен. И теперь мы уходим с этой комнаты. Вот. Сейчас покажем. Ну, если получится, тебе еще. Вот сейчас покажем. Ничего тут нету. В шкафчиках ничего нету. Тут в шкафу ничего нету. Ну, типа айфона никого нету. Вот. Тут никого нету. Маша тут. Сейчас. Тут ничего никого нету. Тут. Сейчас под кроватью. Никого. Вот видите, у нас никого. Ну, под занавесками. За занавесками. Никого. Вот. Под подушками сейчас еще покажем. И Под этой. Тут, да. Тут ничего нету. Короче, ничего. там нет. Да ничего нигде нету. Под шкафом. Даже вот тут нету ничего. Это Машины вещи. Детей нету. Кофты, колготки. Вот ничего нету. Вот, да. Мы уходим с этой комнаты на 20 минут. Закрываем обязательно дверь. Вот. Ждем 20 минут. Но я это не верю, потому что это фейк. А вдруг он вор? Нет. Мы вот тут будем сидеть и ждать 20 минут. Давайте. Мы... Тебе принесет, а не врет. А потом тебе еще загоню. Вот. Ждем 20 минут.